Всем привет, друзья! Вы на канале «Мы в Испании». Сегодня у нас конец марта, и я вам хочу показать, какая погода в Испании весной на побережье Коста-Бланка. Мы начнем с вами прогулочку с пляжа Плая Фламенко, пойдем вдоль берега, посмотрим, что у нас растет, цветет и пахнет. Погода у нас слегка облачная, солнышко проглядывает, достаточно тепло, мы в толстовочках. Все, пойдемте на прогулку, посмотрим, какая у нас сейчас здесь погода. А сегодня у нас штормит. Штормит уже практически, наверное, неделю. И вообще где-то 2 недели были дожди, так, были ветра. А сейчас сегодня у нас хорошая погода, в принципе. А вот это, кстати, акация, но в нашем понимании это мимоза. Она выглядит как мимоза, она пахнет как мимоза и расцветает как раз к 8 марта. Все вот тут много-много таких деревьев, но вообще это акация. Проснулись лягушечки или жабы. Как только включаешь камеру, так все затихают. И попугаи, и лягушки. Вот там на камушке сидит. Только... Также, друзья, я хочу показать вам цветы, которые сейчас цветут. Названия, конечно, мы все не знаем практически, но цветы цветут, как будто бы сейчас лето, а сейчас конец марта. Посмотрите, какие-то вьюнки, какие-то и желтенькие, кактусы. В общем, цветочные ковры вдоль моря. Очень приятно гулять, потому что мы гуляем и наслаждаемся вот таким цветением цветов и пением попугаев. Может быть, нам удастся их, конечно, увидеть и услышать сегодня. Ну, а море шумит. Народ, кстати, занимается спортом. Здесь готовят к новому пляжному сезону, что-то восстанавливают, ведут работы. А мы пойдем вдоль берега дальше. Сегодня, кстати, облака. Волняшки здесь такие сегодня. Достаточно много воды. А вот там вдали серферы, друзья, если вы видите. Серферы сегодня покоряют волны, да? Сейчас мы еще чуть-чуть поближе подойдем. Постараюсь вам показать. Ух ты, волны действительно большие. Надеюсь, друзья, что вам видно. Кому-то даже удается встать. Сегодня действительно волны такие большие. В общем, люди учатся, насколько я здесь понимаю. Классно. Классно. И здесь у бережка кто-то. Мы идем вдоль берега, посмотрите. Вот это отель Лазения. Кстати, сейчас он, по-моему, закрыт, да? Сегодня такое достаточно бурное море. Что я хочу показать? Цветут разные растения. Видите, какая красота. Вот так вдоль берега. Какие-то кустарники. Все зелененькое, все в цветах. Еще покажу вам немножко серферов отсюда, издалека, чтобы их не смущать. Самолет летит где-то. Но сегодня достаточно много волн, достаточно волнительная такая погода на море. В этом году была теплая достаточно зима, и, в принципе, такая дождливая весна у нас была. То есть обычно дожди в апреле, в этом году очень много дождей было в марте. Сейчас конец марта, и надеемся, что погода стабилизируется и будет солнышко. Вдоль моря, вот там с левой стороны, домики достаточно много сдаются в этом году. Апартаменты. Представляете, снимаете апартаменты с видом на море. Можно
тут как бы отдыхать. Пляж вот здесь все время. Серферы собираются. Видимо, самое благоприятное, да, место. Волняшки образуются. А это отель Лазинья, 4 звезды. Раньше здесь было очень много туристов. В этом году тут все пока еще закрыто. Сезона пока еще нет. Кстати, обратите внимание, что за нашей спиной работают барчики. Привет, друзья! Да, барчики на пляже. Вот как раз этот пляж, где серфингисты все собираются, барчики заработали. Отели тоже там какая-то суета, что-то они чинят, восстанавливают. То есть сезон, открытие сезона, оно скоро, и все к этому идет. А мы пройдем дальше, посмотрим следующий пляж и покажем вам, ну, наверное, какие-то красивые, может быть, цветочки, росточки, что вообще у нас И здесь. параллельно расскажем про март месяц, что у нас здесь было, какая была погода. Да, Еще раз. ну я уже рассказала, что март в этом году дождливый был, вообще весна, в марте дождик был, недели 3, наверное. Обычно такого не бывает, обычно это шортики и футболочки. Надеемся, апрель будет лучше. Все, пойдемте дальше. Пойдем. Отель Лазенья, мы смотрим, еще закрыт. Но активно слышите, там, может быть, слышите, шумит, стучит, ремонтируют парковку. Вообще производят какие-то ремонтные, реставрационные работы, готовятся к сезону. Вот этот отельчик красивый. Пока же он еще закрыт. Сейчас сезон как раз урожай лимонов, и у многих даже в частных домах спеют, зреют цитрусовые и ждут своих хозяев. А мы идем гулять дальше. Вот они, красивые растения, разные кактусы. Бассейн тоже почистили. Да, бассейн тоже почистили. Здесь зона ресторанов с бассейнами. И также люди приедут сюда на отдых. Вода в бассейне уже чистая, ждет туристов массовое. Массовое количество туристов. Ну, туристы из Европы, они сюда всегда приезжают. Много финнов сейчас, кстати. Кого немцы. Ну и прочие туристы. А мы, друзья, идем вдоль берега, приближаемся к следующему пляжу. И уже слышим попугаев, но когда приближаешься близко к пальмам, попугаи начинают затихать. Здесь тоже, видите, готовят песочек. Кафешка, кстати, работает. По-моему, у них там гнездо. У них там гнезда, и у них, слушайте, какая активность попугаевая. В общем, весна, пора гнездования. У попугаев своя жизнь, они гнездятся, они вьют гнезда, выводят птенчиков и разговаривают достаточно шумно. И вот он, второй пляжик. Кто-то отдыхает, барчик работает, песочек. Все готовят к пляжному сезону. Пляжик у нас называется Кала Боски. Вот в таком он состоянии, скоро его разровняют, и будет все готово к пляжному сезону. И кафешечки рядом, ресторанчики с прекрасным видом. И здесь есть лежаки с зонтиками. Ну, это, конечно, все платно. Оплачивается, видимо, в кафе. Мы как-то ни разу особо не пользовались здесь. Вот. Но, тем не менее, удобно очень для туристов. Можно здесь загорать, принимать солнечные ванны, отдыхать. А это рекреационная зона, где какие-то красивые растения собраны и песок в виде таких дюн. Посмотрите, ну такая красота. Многие, хочу сказать, когда приезжают на отдых, они не платят там по 7 евро или 5 евро в день за лежак. Они идут в китайский магазин, за 20 евро покупают лежаки, а после отпуска просто выставляют около мусорных баков. Гораздо практичнее что-то купить в китайском магазине и просто спокойно отдыхать, ходить. Вот, и вот так вот. Но, тем не менее, кто не хочет возиться, пожалуйста, лежаки здесь есть. А китайский магазин, наверное, собирает назад. Возможно. Шутка, конечно. Вот такой красивый берег у нас.
Сейчас покажу вам информационный щит. Всегда в Испании есть такие вот информационные щиты. Можно почитать, какое растение здесь растет, изучить. И здесь как раз-таки мы увидели, что вот это вот называется акация. В нашем понимании кусты, которые похожи и пахнут так же, как мимоза. Разные растения. Можно поставить на паузу и почитать, кому интересно. Вот то, что здесь цветет, и то, что здесь растет. И, кстати, для детей здесь есть детская такая вот площадочка прямо на пляже. Кстати, кто-то продает, кто-то строит себе домик. Вот этот вот розовенький, или как вот прямо по курсу написано СВНД, продается. Такая виллочка, можно сказать. И с видом на море, прямо у пляжа. Плюсы, минусы, конечно, проживания на первой линии есть всегда. Может быть влажно, ветрено, прохладно. А кому-то нравится просто гулять вот здесь, жить на первой линии, наслаждаться видами, морем. А вот здесь, по-моему, справа сдаются апартаменты, да? Да, много. Причем немцев очень много здесь заселяется. Угу. А у нас сегодня на парковке от морского бриза образовалось большое количество соли. И весь пол был белый, такое ощущение, как будто выпал снег. В общем, достаточно такой, слегка пасмурный, но достаточно теплый, приятный весенний день. Очень много цветущих разных растений, разных деревьев. В общем, наш июль в понимании, допустим, Питера. Ну и движение есть, конечно, туристы есть. Может быть, не все они здесь. Кто-то занимается шопингом, кто-то... Сейчас самое время для туристических походов разных, там на горы взбираться, в Санта-Барбару, разные туристические места посещать, потому что не жарко. Вот. Но кто-то все равно гуляет вдоль моря, вдоль пляжа. И туристы, да, туристы из Европы есть сейчас. Испания не закрыта. Туристический сезон здесь открыт. Люди отдыхают. Некоторые выбирают специально это время для того, чтобы не жариться в 35-градусной жаре. Много пенсионеров. У детей, конечно, школы, но дети вот гуляют на пляжике, кстати. Ну, много-много, вот апартаменты здесь сдаются, домик. И люди на пляже, вы видите, есть. То есть туристы все-таки есть. Ну и местные жители тоже европейские есть. А сегодня вторник, рабочий день, сейчас рабочее время. Поэтому людей не так много. Мы сегодня работаем на пляже. Да, у нас физкультурная пауза, перерыв. Поэтому вот такие уютные здесь места. Уютная набережная. И вот оно море. Вот там вдали вы видите новые дома, это Пунта-Прима. Там строятся дома. Кстати, мы на канале показывали квартирки оттуда. Возможно, сейчас будет напоминалочка такая. Переходите, смотрите, кому интересно. Квартиры с видом на море. Ну, мы делали просто обзор. Напомню, что мы не риэлторы. Мы рассказываем о жизни в Испании. Вот такая прогулочная здесь зона, как сказать, набережная, наверное. А справа дом, где сдаются апартаменты в аренду. Ну, такое уютное местечко. Они привели это место в порядок, да? И очень-очень стало уютненько. Дворик там, вид на море. В общем, достаточно такое уютное местечко, на наш взгляд, для отдыха. А вот эта набережная, она так идет по всему побережью, доходит до Кабаройга и уходит дальше. И вот вдоль берега видно, что вот идет дорожка. Прогулочная такая дорожка, ее восстановили пару лет назад. И ты даже читал, за какую стоимость ее восстановили, нет? Я уже точно не помню, но точно. что-то в районе 8 миллионов евро, что ли, потратили на эту дорожку. Какие-то бешеные деньги потратили, но дорожка того стоит. В общем, гулять достаточно приятно. Можно так вот пройти, вроде бы и спорт, и релакс, и на море полюбоваться. И вечером подсветочка есть. И скамеечки есть, где можно посидеть. Термос можно взять с собой с чаем. В общем, достаточно... Что мы периодически и делаем. Да, вот достаточно такое приятное местечко. Классно гулять, люди вот ходят, спортом занимаются, видите. Не все сегодня на работе, некоторые сегодня выходные. Вот так вот. Вот это у нас пляж Кала Капитан.
Видите, здесь тоже есть, кстати, зонтики. Он оборудован зонтиками. Здесь устанавливают сетку для волейбола. И есть кафешка, но сейчас она не работает еще, не открылась на этом, хотела сказать, на этом острове, на этом пляже. Ну, тоже достаточно много воды. Ну, какая-то движуха там, ремонтируют какие-то жилые апартаменты. В общем, все готовятся к летнему сезону. Смотрите, это все еще пляж Кала Капитан. Кстати, обратите внимание, все пляжи оборудованы специальными такими столбиками, где можно помыть ноги. Ну, вот, к сожалению, только ноги. Общих таких душевых нету. Да, И вот переодевальных помещений есть тоже не везде. Вот в Аликанте, по-моему, есть. Или ну, где зато мы есть видели? туалет. В Валенсии туалетные, да, места есть. Но тоже не на всех пляжах. Вот, на маленьких нету. Ну и сейчас, вот видите, они все-таки делают какие-то ремонтные работы, что-то происходит. Вот. Убран. Да, потихонечку все готовится к новому сезону летнему. И становится, в общем-то, теплее, по-моему, да? Надеюсь, что сезон дождей отошел, апрель будет лучше, и мы будем уже релаксировать на пляжах. Вот такая у нас сегодня погодка. А мы решили пройти дальше вот так вот по дорожке и туда, вдоль берега. И покажем, конечно, вам самые красивые виды. А это что, такие трапы сложили, да? Угу. Вот написано, что это Плая Кала Капитан. Мусорки, конечно, есть на каждом пляже. На великах здесь кататься нельзя, видите, знак стоит, что только кроме полиции. Полиция может проезжать на велосипедах, а люди должны ехать по другой дорожке. Кстати, когда вы будете приезжать в Испанию, для тех, кто не знает, Алексей сейчас скажет вам, куда чего кидать. А я буду Многие показывать. путаются, мы раньше тоже путались, что в желтую кидаем пластик, в синюю бумагу и в зеленую это чисто для бутылок. Да. Здесь очень много употребляют. А сюда больше и не вина. влезет ничего. Видите, кругленькое, это Да, для бутылок и стеклянных. это чисто для стекла, для бутылочных. Да. стекло- Так, бутылочной тары. так что, друзья, кто вот не знает, запоминайте, приезжая в Испанию, соблюдайте, пожалуйста, чтобы у нас все было чисто. И не забывайте про флаги. И вот те флаги, которые нас спрашивали, когда на пляже красный флаг, ну все это, в общем-то, знают. Просто обращайте внимание. Также, видите, информация есть про медузы. Медузы, которые тоже бывают опасны. Ну и всякую полезную информацию можете читать на информационных стендах на пляже. В общем, ничего нового, наверное, я здесь не рассказала. Но хочу сказать, что вот этот знак по-испански означает, что здесь, соответственно, въезд запрещен. Но все видят это в красном кружочке. Excepto policia, то есть полиция может там ездить. Кроме полиции. Да, кроме полиции, за исключением полиции. А мы пойдем по этой шикарной дорожке, прогуляемся. Потому что для пеших прогулок это самое то. Хорошая нагрузочка. Мы здесь входим в один конец, наверное, сколько километров? 8 километров у нас получается. 8 километров. В общем, ну, достаточно хорошая, приятная прогулка, как утром, днем, вечером. Сейчас не жарко, поэтому можно погулять. Алексей вот вышел Мне даже там- в жилетке. Я вот тут пытаюсь ее расстегнуть, но достаточно жарко. Мне становится. кажется, жарковато, потому что я в толстовке, и мне вот самое то. Мне просто не хочется тащить в руках. Вот смотрите, видите, здесь вот кафешка будет открыта потом. И такие шикарные зонтики. То есть тут тоже установят лежаки. Оплачивать, вероятно, это надо будет все в кафе. И можно релаксировать, если кто не хочет таскать с собой всякие стульчики, зонтики, подстилочки. Ну, просто красиво прогуляться. Красивая набережная с подсветочкой. Это здесь можно подъехать сверху, вот эти вот стояночки, там Угу. обычно машины оставляют сверху и спускаются сюда вниз. И, в общем, все зелененькое. Все, вот, кстати, сейчас мы покажем, натянули сеточку здесь, чтобы не обваливались камни на дорогу и на голову людям. А это новшество, которое появилось после пандемии. Ну или и во вот, время пандемии. пожалуйста, пляж свободен, зеленый свет. Вот так вот. Всё Кала работает от Капитан. солнечной батареи. Да. Дорожки для людей с ограниченными возможностями можно проехать по деревянным вот этим вот дорожкам, знаки здесь указаны, в общем. Такой достаточно уютный пляж. Интересно, здесь вот Чистый песок. датчик стоит, который считает, да, кто зашел на пляж. Если там 100 раз пройти или там 200 раз, загорится красный или нет? Может, попробуем? Нет. Заходить, перепрыгивать. Нет. Вот смотрите, а здесь все укрепили вот такой сеткой.
Сетка для того, чтобы камни не падали на голову. Вот они, кстати, отваливаются, но держатся там. И дорожка чистая, поэтому все Раньше безопасно. засыпало, когда не было этого Мгм. обустроенного прохода. Сейчас сделали все подсоединили. Все достаточно безопасно, все достаточно чистенько, удобно, уютно. Но на велике нельзя, еще раз скажу. Здесь только пешая. Пешая прогулка. Зато удобно гулять людям с колясочкой, например, с семьями. Идешь так вот вдоль моря, дышишь свежим воздухом морским. Много людей с ограниченными возможностями Да. катаются здесь на своих электроколясках. Ну да, в общем-то, если бы так не укрепили, то, наверное, бы здесь были бы такие какие-то обвалы все время. Спортом люди занимаются вдоль берега. По дорожке многие ходят. Ну, в общем, вот так вот. Я даже хотела сказать, что тот, кто устанет, вот вдоль дорожки стоят такие скамеечки. Можно посидеть, тоже порелаксировать. Мы даже иногда берем термос с чаем, с лимончиком сладенький и сидим на скамеечке. И смотрим туда. Можно побалдеть. Вот сейчас я вам покажу. Вот такие виды открываются, если сядете на эту скамеечку. Направо красивая дорога такая получается, по которой мы шли. И вот она дорожка, откуда мы начали свою сегодняшнюю прогулку мимо отеля. И вот по этой дорожке мы идем вдоль моря. Море такое волнительное. И вот тут самое красивое, наверное, местечко начинается. Там, где идут такие, как сказать, гроты такие. А запах моря здесь такой обалденный, потому Запах- что постоянно волны поднимаются. Запах обалденный, очень красиво. Такой приятный шум. Люди с удовольствием гуляют здесь. У кого-то виллы сверху со спуском вот сюда, дорожки идут, лесенки. Ну и вот сейчас мы пройдем вот эти гроты такие, как бы, да, полуоткрытые с одной стороны. Вообще просто шикарная дорога, шикарная. Друзья, кто здесь будет, обязательно прогуляйтесь. Это стоит того. От Плая Фламенко до Каба-Роига просто, ну, великолепная прогулочка. А вот вдоль дорожки чьи-то частные лесенки, видите? То есть кто-то раз и поднимается к себе в дом. Вот она, самая красивая такая часть дороги, вот этот грот. Видите, как здесь здорово. Здесь можно, наверное, Шаляпину изучать, там свои Песни петь, песни петь, да? Ну, в общем, вот так вот. Такая красотища. Надеюсь, что сегодняшняя прогулочка вам понравится, и вы получите эстетическое удовольствие от весенней прогулки. Обязательно ставьте лайк, чтобы увидеть салютик. Такая новая функция на YouTube. Если он вдруг у вас не появляется, обновите мобильное приложение YouTube, и с мобильной версии вы увидите салютик, если поставите лайк этой нашей прогулки. А мы идем дальше и дойдем до Каба-Роиг, покажем вам, ну, что там сейчас. Вот такая у нас красотень сегодня. Хочу показать, люди активно занимаются спортом. Смотрите, какие красивые камни. Уток как много. Утки летят прямо. Куда они летят? На Они север полетели, наверное. улетают.
Ждите уток у Германия. себя в Германии, в Польше, в Прибалтийск. странах Балтии, в Литве. Ждите уточек, они летят к вам скоро. Готовятся уже такие, у них полеты каждый день такие. Становится теплее здесь, и они готовятся к перелету. Очень-очень много занимаются людей спортом на этих дорожках. Классно здесь, просто кайфушка. Видите, ходят все пенсионеры, много-много людей. Не всегда удобно людей снимать, поэтому мы стараемся их в кадр не брать, но все равно показываю вам и рассказываю, что люди гуляют вдоль этой дорожки. Это подъем, как я уже сказала, на частную территорию. Кстати, лестница непонятно куда, просто вот, да, на берег. Можно посидеть, да, почитать Вот книжку. здесь можно остановить машину, оставить свою стояночку, подъехать и спуститься так вот. Может быть, порыбачить, может просто отдохнуть. Ну, просто кто-то сидит, отдыхает на камушках. Посидеть на ютубе. Ну да, типа того, то есть просто порелаксировать, отдохнуть. Плавать здесь, конечно, нельзя, здесь одни камни, а вот для отдыха, для рыбалки, может, и ничего. А здесь вот есть стояночка, сюда можно подъехать. Здесь даже дом какой-то, видите, старенький. Виллочка, наверное, когда-то была. Можно ее выкупить, отреставрировать, и будет у вас вилла с видом на море. Шикарное Собственной место. стоянкой. Очень шикарное местечко. Классно. И когда у вас устали ножки, можно взять и отдохнуть. Очередная скамеечка, очередная зона отдыха и зона релакса. То есть можно посидеть и порелаксировать. И мусорки есть, что самое приятное, чтобы не мусорили здесь. Еще бы за своими собачками убирали, всякие каки, вообще бы цены не было. Но здесь более-менее чисто, но можно все равно встретить неприятности в виде всяких собачьих экскрементов. Вот такая красота. Парусник один-единственный выплыл сегодня или вышел в море. Волняшки уже, в принципе, ну, так подуспокаиваются. Погодка хорошая, теплая. Вот такая вот она у нас весна на Коста-Бланка, провинция Аликанте. Такой март месяц. Приятненькая такая дорожка. А впереди у нас открываются виды уже чего, Алексей? Миль Пальмерас, Миль Пальмерас, да. А нет, а Кампо-Амор. Кампомору там дальше. Да. То есть мы вообще хотим дойти до Кабо-Ройга, но можно идти, в принципе, и дальше. А вот То там есть, видите, где-то далеко-далеко отель, в котором мы когда-то останавливались. да. Снимали И апартаменты. море, обратите внимание, какого цвета приятного уже становится, бирюзового, оно успокаивается. А вот это вот та самая акация, которая уже отцветает, в принципе, но в нашем понимании, еще раз скажу, это мимозка, она даже так же пахнет.
как мимоза. И кто-то выключил шторм. Да. Итак, вот, друзья, мы дошли до Кабароига, место известное, которое мы уже показывали много раз. Здесь очень хороший пляж, где тоже мы отдыхаем. Здесь есть порт, смотрите, яхт-клуб, да, или как сказать, порт для яхт. Марина Кабароид. Да, очень хороший ресторанчик там был с башней, но сейчас он закрыт. Ну и дальше можно гулять также по берегу, идя Дорожка так и идет. до Кампомора и, наверное, дальше, Миль-Пальмерас. В общем, вот такая красота. Сколько мы прошли, я имею в виду по километражу. 4780, ну, почти 5 километров. Почти 5 километров заняла у нас дорога от Плая Фламенко до Кабароига. Можно идти еще и дальше. Мы сейчас пойдем в обратную сторону. Ну что ж, друзья, надеюсь, что эта экскурсия вам понравилась. Наша весенняя мартовская прогулочка. Мы показали вам красивые виды, красивую дорожку. Показали вам, какая сейчас погода у нас на Коста-Бланка, провинция Аликанте в конце марта. Кто не подписан, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки. Не забывайте ставить лайк. Увидимся в новых следующих наших роликах. Всем пока-пока, хорошего настроения, удачи и здоровья. Пока-пока. Чао.